TV про головне. По крайней мере, в тех сообщениях, которые есть, как бы, да, все равно сквозит некий обвинительный уклон. Я тут с вами согласен. Хочется сказать военным, вы там бардак развели с учетом, а виноваты граждане, да? — Бардака так. нет. идет, есть. Р... идет работа. — нет. Есть, э -э... есть бардак, Павел. Ну, давайте вы говорите, что нет, а да, я хорошо. точно знаю, что есть. Вот он есть. И когда эта частичная мобилизация началась, я так и говорил, сейчас будут масса косяков. Они и есть, эти масса косяков, они и были, они и есть. Но вопрос такой, так сказать, да. Значит, государство не может наладить обмен данными внутри своих, между ведомствами, а виноват в этом должен быть гражданин. Вот он должен заплатить, так сказать, да, за вот это самое, за то, что он там куда-то не пришел или что-то что, или что не сообщил, да? и это довольно странная ситуация. Вот, я просто, что такое, так сказать, да, веселый, как бы, да, потому что я знаю это изнутри, я знаю все эти вещи изнутри, так сказать, да, и как это все действует, и точнее не действует. Тот, кто через это прошел хотя бы раз или несколько раз, тот прекрасно знает, не надо вот эти все, значит, эти лапшу вешать. А тот, кто, тот, кто пиджаком был без обид, тот пиджаком и останется. Когда-то вот я довольно как бы много лет провел, как бы, да, значит, в, как сейчас можно говорить, в коллаборации с военной uh -huh. системой, да. Вот работал, ну, срочная служба армии, там, военно-воздушная инженерная академия мжуковского Потом, как бы, я на фоне разных всяких событий, так сказать, с нашей страной связанных там, да, ушел оттуда, вот поступил в МГУ имени Ломоносова, начав новую жизнь, фактически, да, а вот, а когда я в МГУ поступал, как бы, да, ну, я официально уволился, в МГУ поступал, там есть военный учетный стол, uh -huh. туда приходишь, все, сдаешь все документы. Когда ты заканчиваешь, получаешь диплом, забираешь военный билет за военно учетного стола. Вот все это прошло. После этого прошло уже, наверное, лет 15. 15. Военновоздушная военно воздушный инженерная Жуковского была расформирована. Слета с Гагарина и переведена в Воронеж. И вдруг, так сказать, приходит мне поездка из военкомата. Вот я вам рассказываю реальную историю, которая со мной произошла. Вот я просто не люблю как бы да, внедряться, но это реальная история. В поездке думаю, ё-моё, что такое это? Может, орден хотят дать? Или что-то в этом роде? Хотя бы медаль. Да. Вот, прихожу туда, как бы, и говорят, товарищ Михеев, там, хорошо хоть не гражданин, да. Вы же у нас э, это самое работаете военно-воздушной академии Жуковского. Это mm -hmm. мне военный задает вопрос из Министерства обороны. Из Министерства обороны, которое расформировало Академию Жуковского и перевело ее в Воронеж нахрен. Я говорю, это самое. Конечно, работаю, да, да. Правда, что ли? То есть, смотрите, они не знают, что я оттуда уволился, хотя это военная система. Они не знают о том, что я получил на высшее образование. Хотя, как бы, да, в, в МГУ, где я учился, был военный учетный стол. Они не знают ровным счетом ничего. Хотя их же министерство при Сердюкове расформировало и академию, и огромное количество других этих самоучилищ. И вот сидит офицер в военкомате, он ни хрена не знает. Да, говорит. Я говорю, да, представь себе, родной мой. Вот такие вот дела. Но теперь. Их Он по... ничего об этом не знает. Но, Теперь нет. Их подключили к интернету, так они продолжение, все. Знают. Продолжение. А, продолжение. Сказать, да? Я говорю, ну вот вы знаете, так сказать, да, товарищ, целый, целый старший лейтенант, на, говорю, представляешь, так сказать, товарищ старший лейтенант, вот, вот такие дела, как бы, вот <саспорядок> так вот, вот академия, давно нет, ты в курсе, нет. Вот. Вот, а я вот, <саспорядок> это высшее образование давно, давно получил, как бы, сдавал это военный билет, военный учетный стол. Он говорит, да, правда, а у нас ничего этого нету. Тогда, говорит, вам надо э, это самое, в другой, говорит, кабинет прийти, но там, говорит, эта женщина, говорит, она сейчас в отпуске, она будет месяца, через месяц, так сказать, да, Но вы тогда, так сказать, это самое, зайдите, слушайте, хочешь сказать, иди ты нахрен, понятно? Если в твоем военном ведомстве ни хрена вообще не знают, А якому там, там порядку можна може ті річ? Владислав Селезньов, військовий експерт, Полковник Збройних сил України, і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках До нас долучається. Пане Владиславе, вітаємо вас. Друзі, вітаю вас, слава Україні! Героям Друзі, слава! Пане Владиславе, яка зараз ситуація на фронті? На фронті спокотна, Спокійно не лише через погодні умови, а спокотна через те, що ворог атакує. Атакує на східному фасі російсько-українського фронту, більш масштабно і досить напаливо. Проводиться тактично рівня, але тим не менше, бойові сутічки на півночі Харківської області. Там до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу не повільно, але тим не менше поступово вильчавжувати ворожі сили та засоби ближче до кордону. Так, не там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція така, що сама українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивне сведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінна інша, там ворог маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку, та фактично необмежений людський ресурс має перевагу на полі бою. І, хоча ця перевага на полі бою визначається. Тактичними успіхами ворожих -засобів, та засобів не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь два тижні тому назад ми вели дискусію про те, що мовляв є чотири загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз виявляється їх вже фактично шість. А крім для для усіх відомих напрямків зійшлося про Кураховський, Покровський, напрямок на час Яри-Сіверський, ще додався напрямок. До напрямок на Куп'янський. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти в притул до річки Аскіл, таким чином формуючи плаздар на території нашої Харківщини. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивне зведення бойових дій не вщухає. Російська армія спромоглася. даже навіть для украинской розвитки, накопичити достатньо кількість ресурсів, адже хлопці, які которые беруть участь в бойових діях, зазначають, что сейчас проти них воюють Серйозно підготовлений і добре екіпіровані російські сили та засоби. Можливо, ворог і скоріш за все ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж в будь-якому разі нам робити свою справу системно-тематична, зменшувати ворожий військовий потенціал. Досягається шляхом ефективна робота наших гармашів. До справи часто долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів, тобто бойова робота продовжується. І все вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де-факто нині перебуває в військо. військах. Ситуація на фронті є такою ж, це війна на виснаження. І якщо вона триватиме ще роками, як нам вийти на Принятный уровень втрат для того, чтобы в этой войне на виснаження не выснаживалась наша страна. Це дуже складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка відчутливості до втрат. То ли до початку повномасштабного вторгнення експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію. Цифра на рівні 10-12 тисяч російських військовослужбовців. Понад 7 миллионов желт вбыток российских чумовиков. И мы видим что этот еще все мартеровочные добывы из растающей на машины над 1000 олив. Моломое, разумеется, еще навряд чем... Не... На вопрос, а что произойдет, если российский истребитель будет сбит западным оружием в российском воздушном пространстве, председатель Комитета обороны Бундестага Германии Мариат Несрак. Циммерман ответил так. Это означает только одно. У России будет... На один самолет меньше. К югу от Крыма, причем сутки на пролет, висят американские беспилотники-разведчики RQ-4 Global Hawk. Чем они там занимаются, секрет Полишинеля? А значит, их уничтожение это вопрос нашей национальной безопасности.